Или чё, у тебя вот проблема какая-то, блядь? Походу проблема, блядь. Чё ты, блядь? Приходишь домой, тебе, блядь, твою жену кто-то ебет, что ли, нахуй? Хуй ты, блядь, подставляешь себе, блядь, шарики, блядь. Сам ты лошарик, блядь. Да до пизды, знаешь, блядь, похуй. Хоть 8 раз поздав шарики, блядь. Ты по жизни ноль, походу. Тебе просто отредактировать нечем, блядь. Хуй ты шарики показываешь. Педрил ты ебаный. Чё ты, блядь? Исчез нахуй.